Right now, we are standing near the apartments of Zhuyi and Dingding. These two pandas arrived to the Moscow Zoo 4 years ago and immediately became celebrities. Locals adore watching these two ambassadors of China-Russia friendship, and actually they set great hopes on them. Большая панда в Китае – это символ мира и дружбы. И, кроме того, означает символ большого доверия между двумя странами. Поэтому мы ценим, очень благодарны и гордимся тем, что у нас такие прочные дружественные отношения между Китаем и Россией. В этом году действительно наши панды уже достигли половозрелого возраста, и так как мы участвуем в научной программе, в научном соглашении по изучению этих редких видов животных, мы каждый день переписываемся с нашими китайскими коллегами, партнерами, передаем все данные, температуру, рацион. В общем, каждый шаг мы согласовываем с нашими китайскими коллегами. The pair arrived in Moscow in late April 2019 from China's southwestern province of Sichuan. They were later formally handed over to Russia for a 15-year joint research program and an opening ceremony for the Panda House.